Саманта, скажите, вот вас зовут Саманта Виллер. Вот вы русский человек? Я русский человек. Мгм. А вот ты, Арсений Дарвин, Мгм. русский человек. Стопроцентный. Здравствуйте, дорогие зрители. Приветствую вас, дорогие друзья. С вами Диалоги «Диалоги у у камина. камина». И как вы, наверное, поняли, разговор пойдет о том, что такое русское. И мы сразу же начинаем, точнее, возвращаемся к началу, к первому вопросу. Саманта, вот вас зовут Саманта Виллер, как я уже говорил. Расскажите, как так получилось, что вот у русской женщины такое иностранное имя и иностранная фамилия? Ну, честно сказать, это все от начала до конца искусственная история. Конечно, урожденная я не Виллер никакая и никакая не Саманта. У меня русские были имя и фамилия. Почему так получилось? Когда в моей жизни возникла ситуация, когда можно было поменять фамилию на фамилию Виллер, мне очень понравилась эта идея, потому что в этой фамилии есть корень английский will, и это слово означает воля. Мне очень хотелось усилить свою волю, сделать какую-то свою жизнь более такую целенаправленную. Захотелось как-то стать более цельной такой натурой и вообще что-то поменять в жизни. Я вообще очень люблю все менять. Кто-то, наверное, не любит какие-то изменения в жизни, боится перемен. Но это вот ко мне не относится. Я очень люблю всякого рода перемены, очень к ним открыта. И здесь также мне показалось, что если я поменяю фамилию, то в моей жизни начнет что-то невероятным образом происходить. Но честно, если это уже дело было давно, то действительно так оно и произошло. Что касается имени, то это уже история не такая давняя. В один момент я поняла, что мне опять нужно что-то в жизни менять. Вот. Еще добавить Да. изменений. И здесь я уже пошла, хотя это имя тоже, можно сказать, английское, ну, и разные там происхождение этого имени, но я оттолкнулась от восточного слова, даже можно сказать от санскрита, где это слово означает все. Вот так вот означает. И подумала, это то, что мне нужно. Все. Вот такой вот я жадный человек, Супер. мне хотелось вот всего, понимаете? И поэтому я выбрала себе это имя как псевдоним, ну и, собственно говоря, оно сейчас является моим основным именем и по документам. Потеряла мысль. Мысль. Ну, вы, наверное, хотели спросить ответно. А почему же я зовусь не Петром, а Арсением? И фамилия у меня тоже Не Иванов. заморская. Не Иванов, да. А Дармин. Вот почему? А очень легко ответить. Ну вот ответь. Очень схожая история, конечно. Я также человек, который безумно любит перемены. Вот. И, конечно, также вооружался такой идеей, как корабль назовешь, так он и плывет. И так как плыл мой корабль раньше, мне не очень нравилось. Поэтому я подумал, надо, конечно, что-то менять. Проще всего поменять имя сначала, подумал я. 100%. А то что, имя. конечно, А то сначала сюжет надо поменять всего, тут. да. А тут пока ты тут до себя дойдешь, до глубин каких-то изменений. Начнем с внешнего, подумал я. Вот. И, ну, конечно, о фамилии. Фамилия Дармин, она производная от слова дхарма. Дхарма так именуется в буддизме, вообще, как бы, взгляд, вообще, как бы, истина буддизма, она вся называется дхарма. И вот мне хотелось, чтобы под этим, как бы, флагом моя жизнь полностью плыла и шла, и протекала. Вот. Ну, а Арсений, я подумал так же, как мое предыдущее имя, оно как-то с фамилией Дармин не супер дружило, да и также ассоциировался немного с старым кораблем, вот. Мне хотелось как бы, ну, полностью уж, как говорится, менять, так менять Всю кардинально жизнь, да? всю жизнь, да, Всю жизнь. всю жизнь. И поэтому я подумал, вот Арсений прекрасно звучит, и как вот многие говорят, которые слышат мое старое имя, и
говорят, что, конечно, Арсений мне намного больше идет. Да, мне тоже Вот. кажется, тебе гораздо больше идет это имя. Мгм. Вот Такая такая вот история. Да. Да, но, конечно, нам могут задать вопросы, да, почему мы не пошли каким-то путем вот взять, например, русские имена. Да, русские имена. Это, ну, я бы вообще бы изначально вообще задал нам такой вопрос. Ну, в первую очередь вам, Саманта. А что такое вообще быть русским? Что такое вообще русское? Вот мы говорим про русское, русский код, мы часто слышим, мы говорим про это Русская наша русская идентичность. идентичность, да. Но вот вообще что это такое? И знаем ли мы сами об этом? Вот как бы задать, вот хотелось бы порассуждать Но мы на самом на эту деле, тему. да, мы для этого здесь и собрались, чтобы Мгм. немножечко, не то чтобы пролить свет, собственно говоря, Ну да. это мы не хотим много на себя брать, но как бы поделиться с вами своими Да, собственными. да и самим, конечно же, Ну и самим просто порассуждать, самим конечно, на эту порассуждать и, тему. может быть, открыть в этих рассуждениях как раз что-то действительно Да, даже для себя. для Ну, себя. потому что Вот. тема Ну, действительно очень интересная и очень актуальная. очень актуальная, да. Ну, во-первых, вот если мы говорим об именах, которые у нас вот с тобой есть, то чем мне, например, ну, нравятся наши имена, тем и фамилии, ну, неважно, тем, что у них есть определенное звучание. Вот я как Мгм. музыкант, я люблю, чтобы звук имел такую красивую какую-то форму, красивый какой-то слог. И от этого происходит какой-то, ну, какая-то ассоциация, какое-то чувство. Вот, ну, видимо, потому что вот я творческий человек, вернее, как творческий, моя жизнь просто связана с этим, так получилось с рождения. Вот, поэтому я себя называю творческим и чувствую так жизнь очень творчески. А, Поэтому я на это обращаю очень большое внимание. То есть, ну, ни в коем случае не в обиду, допустим, русским каким-то именам и так далее. Но, например, там чисто русские, какие-то древние русские имена мне не очень нравятся, как звучат. Какой-то, например, там Святополк или какая-нибудь там Евдокия, Марфа. ну или Марфа. Наверное, это красиво, Мгм. но то ли, знаете, вот ухо как бы немножко вот режет, Мгм. то ли Ну, как-то современная жизнь, она как-то по-другому ассоциируется, да. что вот для меня это не является чем-то таким эстетически приемлемым. Мгм. Хотя я с большим уважением отношусь к выбору там любых людей. Как Ну, то говорится, есть как это... кому-то это может быть Кому... Да, максимально органично. То есть, да, очень мы даже, знаем очень да, много там той же да, Пелагея какая-то, да, которая кстати, да, совершенно органична и да, прекрасна. Я в вот этом лично ее образе, знаю. да, и Я под понимаю, этим что именем. она прекрасно реально сочетается с этим именем, с этой вообще русскостью, как сказать, Ну, вообще несет с ее, этим да, образом. с этим образом, вот как бы. Да, и такого А, много. да. Здесь вопрос в том, что как бы человек для себя выносит вот, Мгм. в том или ином случае, когда он соприкасается именно с каким-то, так сказать, исконно русским явлением. Да? Мгм. Ну, мы говорим об исконно русских явлениях, и часто что у нас, какие образы рождаются? Ну, во-первых, вот эти исконно русские какие-то имена. Вот. Мгм. Ну, про имена, вот мы высказали вам свое мнение, что здесь мне, например, ближе те какие-то смысловые нагрузки, причем чтобы они были неявные, понимаете, можно было выбрать какую-нибудь фамилию там Вольная, Вольная, да, да. там, или Раздольная. Что Да. могло сказаться на корабле? Могло. Но, Утащить в бурю. да, могло. Корабль. Ну, бури были уже. Ну, все, Как раз да. таки Как раз хотелось хотелось все позади оставить, все оставить все бури. позади. Да. Да, и поэтому и хотелось не афишировать это как-то, понимаете. Ну, вот я выбрала какой-то такой подход. Возможно, кто-то выбрал бы даже с такой же целью какой-то другой подход. Но здесь Мгм. вот реально вкусовщина. Вот по-другому назвать никак нельзя. Но ассоциируем ли мы себя в этот момент, например, с каким-нибудь англичанином или там, я не знаю, ты там себя с кем-то, человеком, ну, просто говоря, не русским? Мгм. Ну, конечно, нет. Мы не ассоциируем, потому что ну, то, что мы называем русским, наверное, все же у нас с тобой взгляды совпадают, я знаю. Мы просто не раз это обсуждали. Наверное, это все же что-то внутреннее. Мгм. Наверное, это все же что-то внутреннее. И вот что именно внутреннее? Давайте попробуем разобраться. Мы часто слышим укор как бы в адрес нашей страны,
со стороны Запада, со стороны русофобов, да, так скажем, то есть людей, которые не приемлют ничего русского по каким-то своим причинам. Мы слышим о том, что мы какие-то, может быть, немного там дикие, может быть, какие-то ленивые, да, может быть, какие-то не очень расторопные, какие-то, может, не очень коммерческие, сориентированные, какие-то, поэтому какие-то глупые. То есть вот она выгода, а мы ее, как говорится, перешагиваем через нее. Ну, много даже, наверное, каких-то анекдотов есть на тему русского бизнеса, к примеру. Вот, поэтому мы производим впечатление даже, может быть, у других людей национальностей, людей даже недалеких, потому что, ну как, вот очевидно, можно было какой-то извлечь выгоду, я повторюсь, да, а человек это не сделал. Мы производим иногда такое впечатление. Да. Вот, и, конечно, если мы вернемся, например, к русским сказкам, кто у нас самый такой персонаж? Ванечка. Вань-дурак. Да. Да, святое дело. Или еще есть такой персонаж Емеля. Емеля, на да, печи. тот же Вот самый. подумаем, да? Ну, если мы посмотрим, как эти дураки и все эти Емели, что оказывалось в финале, то в основном получалось так, что они оставались в очень большом выигрыше. Вот что интересно. Да. При этом вели Да. жизнь до этого Да, это очень странно. очень максимально расслабленную. Да, на и вот печке. здесь получается, что это такое? Это как бы, ну как бы ненормально, особенно, наверное, современного взгляда современного человека. Я тоже, не скрою, размышляла на эту тему и поделюсь, какими мыслями я, так сказать, вооружилась, подумав на тему этих сказок. Как мне кажется, образ вот того же Емели, который лежал на печке, и в итоге, да, это у него там по щучьему велению, да, все желания исполнялись. Потому что изначально это образ действительно русского человека, кстати, тоже странное имя Емеля, да, вот я бы не стала бы называть, там, скажем, своего сына этим именем. Мне вот оно не очень на слух нравится. Но сам персонаж мне довольно симпатичен. Чем? Тем, что у него изначально нет в характере желания хапать и иметь, да, вот хапать и иметь, себе иметь, хапать. Поэтому он ничего и не делает. То есть с точки зрения современного человека кажется, что он просто лентяй и какой-то просто прожигатель жизни. Да. Но на самом деле получается, что это человек, у которого нет особых, который, скажем так, может обходиться малым. И он не настроен на то, чтобы все себе хапать и иметь. Ведь, честно говоря, если мы посмотрим на окружающий мир, сколько вот не дай людям, да, им все время мало. Ну, все время нам хочется больше. И все общество на это сейчас нацелено, да, на то, чтобы разжигать у нас эти желания, чтобы мы больше хапали, все. Почему? Потому что это бизнес. Да, потому что чем больше мы хотим, тем больше мы покупаем, соответственно, определенная часть населения или там, скажем, заинтересованные люди обогащаются. Для чего они обогащаются? Для того, чтобы тоже хапать и иметь. Это такой вот замкнутый круг. Да. Это круговорот. И сейчас это основная идея, можно сказать, всего человечества. Но в русском, как говорится, национальном коде этой идеи нет. Ее нет. А русский человек может обходиться малым, потому что... Почему? Он неприхотлив. Потому что для него это не является ценностью. Он не считает, что это самое важное в жизни. Что же он считает, что это самое важное для него? Для него все же важна какая-то душевная составляющая, то есть то, что мы называем внутренним миром. Поэтому русский человек может легко поступиться карьерой, но совершить какой-то благородный поступок. Да, ведь точно, во всех сказках так всегда и происходило. Я помню, мне это безумно всегда в детстве нравилось, что вот есть, нам предоставляют какого-то такого персонажа,
значит, вот он такой дурачок, простой, и есть всегда какой-то, наоборот, богатый, либо царь, либо какой-то, значит, крутой, значит, персонаж, да, персонаж. И вот этот персонаж, он как раз-таки наделен максимальными негативными характеристиками, ну, то есть он какой-то жадный, он очень злой, он, а на деле он как раз-таки добрый, он честный, он открытый, и вот как раз... простой, да, он душой. простой душой, и вот как раз за счет вот этих качеств всегда практически во всех сказках как бы всегда на них упор делается, за счет них он как раз-таки, можно сказать, не то что побеждает, еще и приобретает, можно сказать, все там чаще всего либо царство, либо еще чего-то вот так вот, но жену, царство и все-все-все, а те, наоборот, остаются у разбитого корыта, те злодеи. И вот это, конечно, действительно прослеживается практически в каждой сказке. А вспомним сказку, да, о золотой рыбке, где эта бабушка, как говорится, с неуемной жадностью, да, в итоге она это хотела, и то хотела, и все, она все хотела, и в итоге она осталась действительно у того самого разбитого корыта. Да. Это вот тоже проявление русского кода, то есть когда душа понимает, что если ты, сколько ты не хапай, как говорится, итог будет печальный. Да, итог будет печальный. А что значит печальный итог? Здесь мы уже, наверное, пойдем с вами в какую-то духовную сферу. Не хотелось бы в нее, честно говоря, как-то так углубляться. Но, скорее всего, русский человек понимает, что этой жизнью все не ограничивается. И поэтому он старается, как бы сказать, быть более душевным и честным, пусть менее богатым, да? Потому что он понимает, что на тот свет ты это богатство не заберешь, а там-то ответ держать придется. И вот эта вот вера в это, да, вот в это, в какую-то высшую составляющую, она присутствует. Потому что такое совесть? Ну, что такое совесть? Да возьми ты на нее, наступи, да пойди ты настучи этому самому начальнику про своего коллегу, потому что он возьмет тебя и поднимет. Повысит на эту же ступень, например. На твою карьерную какую-то ступеньку. И на Западе, если ты так не сделаешь, ты будешь полный дурак. Это 100%. То есть там вот эти качества возводятся в достоинство. Да. Тогда как русский человек будет считать, что это подлый поступок. И он так не сделает. Ну, вы поймите, мы сейчас говорим не о конкретных русских людях, а мы говорим о собирательном образе. Конечно, в нашем обществе сейчас всего полно, и эти идеи как бы западные, я сейчас не хочу ругать Запад, пожалуйста, правильно тоже поймите, но мы просто немножечко условно разделяем эти вещи, и поэтому говорим эти западные идеи. Мы вернемся еще к Западу. Да, обязательно. Мы не то, что тут собираемся это будет как раз его... мой следующий вопрос. Да, тут как-то его хаять. Как раз-таки нет этой задачи. Но скажем, что вот эти идеи, которые считаются там нормой, да, они здесь у нас не считаются нормой. Поэтому там карьера у людей разворачивается на фоне подобных движений души и туловища, да, а у нас карьера может и тормознуться у человека. То есть он может пойти в минус. Но он знает, что он пошел в минус, у него душа и совесть чиста, и, как говорится, перед Господом Богом, когда будет держать ответ, он будет честен и чист, потому что он в это верит, ну, как сказать, не прикладно, а верит до глубины души, даже не осознавая вот эту веру. Вот говорят, что русский человек духовен. Он этим духовен не потому, что он в какой-то православной церкви постоянно ходит, или в какой-то другой там, допустим, конфессии, считает себя принадлежностью, а потому что он внутри чувствует присутствие вот этого Божьего наказания. В хорошем смысле этого слова, как бы нас не пытались навязываться, вот, ну, разные мысли. Да, сейчас мы не будем это обсуждать, это тема отдельных разговоров, кто за что цепляется. Да, я вот предлагаю как раз-таки вернуться к Западу, о котором вот мы сейчас говорили, и вопрос у меня вот такой. Мы сейчас вот как раз-таки очень сильно поставили, ну, как сказать, разделили. Запад плохой, ну, как бы, мы все же говорим, что там вот все же есть свои минусы внутренние, у нас есть какие-то положительные плюсы, но при этом, при всем, мы прекрасно понимаем, что мы, постоянно русские люди, смотрим на этот Запад и пытаемся все за ними повторять. То есть, если мы сейчас посмотрим на наше современное общество и вообще попытаемся, как сказать, отсеять русское от западного, мы останемся, я думаю, ни с чем вообще.
То есть у нас все, наш весь быт, все наше сейчас, как мы живем, все наши взгляды, они уже пропитаны вот этими всеми европейскими западными ценностями. Ну так вот вопрос. А плохо ли вообще это? И зазорно ли вот смотреть на культуру Запада? Как вот вы смотрите на вот этот вот сам, как сказать, процесс, что мы постоянно повторяем, что мы гонимся, что мы хотим быть похожими и забываем как бы про то, кто мы на самом деле. Вот, ну, есть же такой конфликт русского человека вообще, в принципе, в обществе. Те, которые вот, ну, самые настоящие такие, можно сказать, националисты. Ну, русофилы и русофобы. Да. И вот это постоянно такой конфликт. И постоянно предъявляет претензию, что вот вы, мол, вот как раз-таки сидите, топите за Россию, вот мы топим за Россию, мы очень любим Россию максимально, максимально, да. Восхваляя западную культуру. И при этом, при всем, нам, естественно, можно предъявить Саманта Виллер, Арсений Дармин, как бы любим, поем современную какую-то музыку, поем, просто обожаем и также пытаемся петь и классику, естественно, европейскую и так далее. Ну, в общем, спросите, какое кино мы любим, больше, конечно, там будет, конечно же, также голливудских каких-то образцов. Так вот вопрос. Ну да, в этом смысле, конечно, мы не сильно отличаемся, в частности, с тобой, наверное, от всего нашего населения. Ну что вот, например, мне здесь хотелось бы сказать. Вообще, вот как я смотрю на эту проблему, я считаю, что человек – это просто человек. Что попытка его постоянно как бы разделить и как-то сильно уж идентифицировать. Что ты только это, такой, да, и все. Это, на каком-то этапе развития, может, на каком-то небольшом, в этом, может быть, есть какая-то польза. Но если мы смотрим в целом, мы понимаем, что, например, научно-технический прогресс, откуда он пошел развиваться? Конечно, из Америки. Конечно, в определенное время истории туда был прилив определенных сил, и там под эгидой определенных идей, свободы и так далее стало все это развиваться. Этим стала пользоваться Европа, и от Европы стали пользоваться мы. Ну, еще и с исторических времен мы все время смотрели на Европу, и со времен Петра I и так далее. Дело в том, что сама эта психология, я бы сказала так, психология иметь, она и толкает эту и научную мысль, и научно-техническую мысль вперед. То есть этот прогресс. Потому что человеку хочется все иметь и узнать, и постоянное вот это движение его души. Лень – двигатель прогресса. То есть вот это, и лень, и как раз-таки потребление. Ну, то есть ты хочешь это иметь, ну и как раз лень тоже часто, она, как ассоциируется с каким-то таким вот, желанием ничего не делать, ну, то есть оно очень похоже. Иметь... Я понимаю, о чем ты говоришь, но я как раз-таки и здесь имела в виду не вот ту лень, о которой ты говоришь, что с помощью научно-технического прогресса меньше тебе работать приходится. Да. То есть... А я имела в виду, что научно-технический прогресс как раз заставил человека двигаться, что-то делать, тогда как наш Емеля-то из того, что ему ничего не надо, он-то лежит. Ну да. Понимаешь, то есть я немножечко в другом контексте. Здесь нужно понять, да. что мы немножко сейчас говорили о разных вещах, но они по словам совпали. Так вот, это заставило Европу, Америку двигаться, потому что она хотела именно уже улучшить сильно свою жизнь. Тогда как, получается, русский человек не был озадачен этой проблемой. Он как бы был удовлетворен тем, скажем так, что имеет. Я условно говорю. Поэтому научно-технический прогресс начал развиваться именно в странах людей с такими качествами, которые хотели что-то иметь. И поэтому они двигались в этом направлении. Ну, конечно, когда русский человек увидел, что люди хотели что-то иметь, они это поимели, и это вау, как классно выглядит, то, конечно, он почесал, как говорится, в темечке, да, и подумал, да, я тоже так хочу. Но изобретать велосипед он не стал, он пошел просто и стал пользоваться, так сказать, этими благами. Ну, что-то перенял, стал учиться, как это сделать. То есть взял вот эту лучшую внешнюю историю от западной культуры, условно так ее назовем, потому что туда и Америка, и Европа, все это вместе.
И вот, мне кажется, русский человек взял это, как говорится, чистым сердцем, и насколько ему это было дано, опять же, стал этим пользоваться. Потому что, ну действительно, все предметы быта вокруг нас, они все, можно сказать, не русские. Ну, мы молчим там про автопром и прочее, да, ну, даже элементарно в каждой квартире евроремонт, он так и называется, евроремонт. Почему-то не Russian ремонт там какой-то, мы даже не понимаем, а какой-то он будет Russian тогда, то есть из чего он будет сделан, потому что мы даже не представляем себе, даже если у нас это сейчас изготавливается в России, то изготавливается по европейским технологиям, конечно. И по европейскому образцу, эстетическому образцу. Вот Арсений сказал, вот мы любим, да, мы считаем, что европейская культура, она вау, она самая лучшая, высшая. Ну, ни в коем случае мы не будем обижать русскую культуру. Да, но конечно. Все же Михаил Глинка учился-то в Италии, да, начнем с того, писать музыку. Это наш великий классик, который, от которого начинается, можно сказать, отсчет русской классической музыки. Если мы говорим о том, где родился голос, то голос родился в Италии, это признают все. И французы, и испанцы, там, и американцы. Это история, что это родилось в Италии. И никто из этого не делает проблему. Никто не говорит, нет, вот мы французы, и мы не приемлем там какую-нибудь итальянскую школу. Ну как не приемлем? Потому что это правильная школа, есть правильное пение и неправильное пение, никаких школ больше нет. Но мы хотели с тобой поговорить на тему вокала. Мы обязательно поговорим, эту у нас тему, будет отдельную поднимем историю про вот. про Поэтому голос. и это нормально, понимаете? Я думаю, что где-нибудь там в Южной Африке, если люди образованные, ну, скажем так, не племенного развития какого-то, да, образованные, потому что, ну, в ЮАР вообще развитая страна, ну, даже в самой Африке, допустим, я думаю, если они также увлекаются музыкой или чем-то, ну, каким-то видом искусства, они также признают, что это прекрасные образцы европейской культуры. Наши художники, наверное, тоже обращались к западным художникам, смотрели великие образцы, чтобы и учились рисовать и так далее, писать картины, если говорить более правильно. Это мы рисуем. Художники пишут. То есть и отсюда нам надо просто признать, что культура и как бы западноевропейское все общество, оно по-своему прекрасно. И у них есть то, чему мы хотели бы учиться, и что мы хотели бы для себя взять.